ты открываешь глаза, ну, как тебе кажется, темно. Много раненых, 200 пока не видно. И начинается истерика, ты не можешь двигаться ничем. Был период, молилась вслух умереть быстро. Привет, меня зовут Аюна, я из Харькова, директор школы Олимпийского резерва по плаванию. Я попала под обстрел Харьковской областной государственной администрации. Я родилась в деревне Укыр, это деревня, в которой выросла и моя мама, тетя, и как бы и бабушка. Это до сих пор там есть дом. Я последний раз была в 2018 году. У меня папа украинец, а мама бурятка. Ну и в 91 году с развалом меня папа привез в Харьков. У меня был советский еще, но вот бурятский букварь. У меня очень редкое для Украины имя Аюна. Я была и Юноной, и там Юлей, Аней, Алиной. Но с моим характером к 5 классу мы все выяснили, что у меня правильные глаза, а у всего класса, видать, нет. Вопросы были с братом. Зачем-то мои родители его назвали Мишей, хотя он внешне чистый бурят. Я никогда не сталкивалась вот с национализмом. Я очень много читала в социальных сетях, что в России есть такая проблема. Я лично нет. Я занималась профессионально спортом, синхронным плаванием, потом перешла, играла водное поло и была в сборной. И там просто мультинациональная была. У нас были и мулаты, и казахи, и дагестанцы, и чечены. Как у нас некоторые шутили, среднестатистически белого человека могло оказаться в меньшинстве. Страна, в которой в центре Европы премьер-министром был бурят, а сейчас президент еврей. Глава Николаевской администрации кореец. Скажем так, по сравнению с Харьковом, не в обиду всем бурятам, для меня кажется, скажем, тот же Иркутск, тот же Ангарск, Улан-Удэ, это провинциальные города, потому что у нас все-таки в Харькове живет 1,5 миллиона до войны, да, по меркам Украины большой город. У меня там бабуля жива, это прямая, да, старшая она в роду, и осталось еще 2 тети, 3 сестры, брат, ну и дальше там двоюродные и так далее. Родители, наверное, до сих пор общаются, но я с началом войны, ну, я не могу, честно скажу, общаться, потому что родственники, они поддерживают эту, как они ее там называют, специальную операцию, да, для нас это война. И, скажем так, первые дни я что-то пыталась объяснить. Ну, что самое интересное, никто из моих родственников не говорит на бурятском. Никто. Мне дядя, ну, как бы муж тети, вам можно на русском говорить? Это 18-й год. Я говорю, кто мне запретит? Да, деловодство, все на украинском языке. Сын учится с 1 класса в украиноязычной школе, полностью все предметы. Но никогда не было проблем. И потом я посидела часок, посмотрела «Россию-1» или «Россия-24». Если их послушать, ну, у нас русскоговорящих людей бьют на улицах. Это такой... Я на полном серьезе говорю, дядя, не смотри этого никогда. У меня тетя приехала в 2013 году. Они удивлялись, что у нас все есть. А я удивлялась их вопросам, почему у нас ничего не может быть. Здание парламента и Совета министров Крыма захватили люди в униформе без опознавательных знаков. Когда захватили Крым, мое мнение, воспользовались моментом и просто сволочи ударили в спину. Некоторые, которые оправдывают аннексию Крыма, говорят, что мы сами виноваты. У этого «мы сами виноваты» очень четко прослеживается возрастной ценз в силу того, что они жили в Союзе, а мы же нет. Честно скажу, с Майданом меня очень удивили Донецкой и Луганской области, да, вот эти две
Потому что Донецк был одним из самых богатых регионов. В Донецк приезжала Риhanna и Бейонсе, понимаете? Hello, Ukraine! В 2012 году был чемпионат Европы, совместный Польша-Украина. Когда открывался новый к этому чемпионату Донецк-Шахтер стадион, на открытие приехала Риhanna и Бейонсе. И это же не секрет. Что потом случилось вот в 2013-2014 году, что они вдруг начали рассказывать, что там их притесняют, русскоязычное население, и их надо было освобождать. Где мы были 8 лет? Мы были здесь, у себя дома, строили экономику страны так, как могли, развивали страну как могли, учитывая, что соседи оказались полные мудаки и попытаются украсть у нас часть территорий. Мы были здесь, мы помогали Донецким, мы помогали Луганским, мы пытались договориться с этими людьми, которые аннексировали наши территории. Моя война началась 22 февраля, когда мне позвонила моя близкая подруга. Она говорит, я уезжаю. Я говорю, куда уезжаешь? Она говорит, будет война. Ты отпустишь со мной Луку. Лука — это мой сын, его так зовут. Встретились мы, это было где-то 9:30 вечера на выезде из Харькова. И для меня оказалось шоком. Она выезжала 2 джипами с прицепами. 23-й ничего. У меня тренерский совет, я собираюсь на чемпионат Украины, формирую команду. И при этом говорю своим всем тренерам, это сборная Харьковской области, говорю, соберите тревожные чемоданчики, начинается, что-то начинается. На утром в 6:30 у нас тренировка. Я проснулась от звонка Лены, и она мне говорит, вас бомбят. А я ей говорю спросонья, что она ударилась головой, и ей из Грузии точно не виднее. И я слышу потом... Просто балкон, а я не знаю, как он там держится, у нас тут зацепило. И я начинаю писать, звонить всем тренерам и спортсменам. Вы чтобы понимали, у меня это 300 человек. 24 февраля я посидела окончательно. Я еще потом досидею. Вопрос в том, что Лука приехал только к 7 вечера на польскую границу. И вопрос в чем? Что, мы же планировали, что он сядет в самолет и улетит. Мы не давали доверенность на переход. Она говорит, мама, все, меня не пускают, я домой. Я говорю, куда домой? Ты на другом конце страны. Я говорю, давай трубку пограничникам. Я говорю, смотрите, нас бомбят, забирайте его себе. Я говорю, а на той стороне родной отец с документами. И мы договорились, что украинская сторона выводит в серую зону, да, эту нейтральную, а поляки пропускают его. Сверили документы и забрали. И я 25 числа я выдохнула. Пошли, сдали с мужем кровь в центр переливания, он уже был разбомблен. И пошли добровольцами. После вчерашних обстрелов вторая волна эвакуации из Харькова. Просто у некоторых людей началась паника в том плане, что там аптеки не открывались, потому что провизоры просто боялись дойти. Метро перестало ходить и стало использоваться как убежище. Перестали работать магазины. Город какое-то время впал в кому. Такое ощущение, что становилось все. Я тревогу воздушную слышала на занятиях в начальной школе по ГО. А тут она начала работать. Это такой звук, который пронизывает тебя до костей. То есть, стынет кровь. Вот есть такое выражение. И ты не понимаешь, по сути, это, что, куда, зачем. Вот, товарищи россияне, посмотрите. Вот моя машина, вот мой дом. И вот это у нас не бомбят жилые дома. И жилые кварталы. Это центр города Харькова. Школа. 17-я школа города Харькова. Они же били первые недели по расписанию. 10 вечера, 6-12 обстрелов. И ты их раз-два слышишь, и ты сидишь в подвале.
Фух. И потом же начинается, где, куда, зачем. Вот это центр Баварии. Это твари, блядь, бомбят нас, блядь. 28 февраля один из моих кумовьев, вот, с которым мы жили, да, поехал забирать племянницу, ну, какую-то там дальнюю родственницу или племянницу, или там кого-то, и попал под обстрел жилого массива градами. Его спасло, что он был в Тесле, и она не сдетонировала. Но весь удар осколками пришел в лицо, ну, соответственно, в голову. Ну и обстановка в доме нервная. И мы с мужем решили, что мы волонтерили, ну, вот там, где мы были в администрации, что мы поедем раньше, потому что ночью были сильные обстрелы. И вот я пришла, со всеми поздоровалась. Получается, с ночи вернулись там человек 6 или 7 бойцов, и они в форме и в полной раскладке сидели в коридоре. А я зашла с еще одним молодым человеком посмотреть, что, куда, зачем, и стала набирать, ну, у нас большие бутыли, помпу. Помпой работала для набирания чайников. Я, честно сказать, не слышала самого взрыва. Я его увидела. Я стояла спиной к окну, к удару, собственно, самому. И у нас были закрыты ролеты. У меня мысль такая, откуда свет? Ведь у нас закрыты окна. И я не могу объяснить, что это инстинкты, то, что я как бы в прошлом спортсменка. Я сгруппировала. Я почему-то очень сильно закричала. Это я помню, потому что я прямо нечеловеческий крик. Я подпрыгнула. И вот тоже не могу понять, зачем. Ну, я не знаю, спустя сколько я очнулась в таком же положении. Но все, ты открываешь глаза, ну, как тебе кажется, темно. Я не понимаю, вижу я или не вижу. И начинается истерика, ты не можешь двигаться ничем. Ни руки не поднять, ноги двигать невозможно. Темно, кажется, что ты задыхаешься, и я понимаю, что я попала под завал. Я начинала двигать ногами, ну вот просто, и уходит, ну это земля, мне там, это не земля, это бетон, да, мокрый. Он уходит, осыпается, и, получается, засыпается тебе еще на грудь. Я понимаю, что надо успокоиться и перестать двигаться, потому что мне все присыпется куда-то на лицо. Я не знаю как, но получилось, что над лицом сложил какой-то карман, образовался, может, я руками, я не понимаю. То есть мне лицо как таковое не засыпало. Что-то, ну, потом окажется, что это картонные коробки с печеньем. Ненавижу печенье. Они меня закрыли. И все, и начинается истерика, ты орешь. Я поняла, что я босая. Ну, то есть нет кроссовок. А есть, ну, такая примета, что если ты босой, то ты все уже труп, да. И я кричу, рядом вот этот, ну, это потом я уже пойму, что вот этот мужчина, который со мной был, он орал, и это был крик. Ну, если у меня крик, это более осознанное явление, потому что меня услышали, то он кричал от боли. Я скажу честно, что он до сих пор иногда мне снится, потому что ему оторвало ноги, и он умер. Кто тут русский мир ждал с флагом России на площади? Вы этого хотели, да? Мы вас предупреждали. Это плохая затея. Честно скажу, я вслух с собой говорила, то есть, Аюна, успокойся, там, как-то там дыхательные какие-то там
глубокий вдох, глубокий выдох, но этого ненадолго хватает. Я еще понимаю, что мне холодно, потому что я мокрая. У меня мокрая спина, ну, и лопнули батареи, и как бы я вот все фильмы ужасов, вот катастроф, это вы какие-нибудь видели, вы начинаете вспоминать о том, что как током ударит, тебя не найдут и так далее. Я себя пытаюсь успокоить. Меня услышали. И они как бы мне со мной говорят, как тебя зовут, там, ну, как бы, на какие-то отвлекающие вопросы. Он говорит, сколько вас здесь было? Я говорю, нас двое в кабинете и еще 6 или 7 человек напротив. Он мне говорит, в каком кабинете? Вы в подвале. И тут второй удар. Я на какой-то период времени потеряла сознание. У меня вот так вот руки. Я понимаю, что у меня саднит вот эта сторона, но я, в принципе, как ощущаю и ноги, и руки. То есть я понимаю, что, в принципе, я целая. То есть у меня не поломано. Первая мысль, нахрена я сюда пришла? Вот я прямо вот матом и думала. Потом мысль была, что, слава богу, нету сына. Ну, имею в виду, что сын в безопасности, он этого не застал. У меня были длинные ногти, и я ими упиралась в голову. О, ногти целые. Он говорит, боже, что ты думаешь? Ты больная. Одна из мыслей была, глаза, я только сделала глаза, я сволочи, матюкалась, плакала. Чтобы вы понимали, в кармане звенит телефон. Я слышу его, я любитель тяжелой музыки, играет Металлика. И у меня вот так вот руки, я думала, я гибкая, я синхронница, я сейчас руку выверну и пролезу. Короче, я еще обцарапала себе руку. Естественно, я никуда ничего не достала. Ну, и ты лежишь, мне казалось, что это вечность была. Я была 3 часа, может, 3,5, пока меня там доставали. Мысли в голове, молилась вслух умереть быстро. После второго удара звук, твой визг и крик, он как бы не уходит. То есть как бы глухо. Была мысль, что надо уснуть. И я проснулась, и все нормально. Меня услышал человек, его зовут Евгений. Я его когда услышала, я перешла не на крик, а на визг. И он мне, успокойся, как тебя зовут? Я подумала, как я тебе, объясню, как меня зовут. Я ему говорю, меня зовут Аня. Я ему тоже рассказываю, что было там 6 или 7 человек, и вот мужик орал, он говорит, мужик уже все, я говорю, со мной еще разговаривал один спасатель, я говорю, но потом я его не услышала. Говорит, мы его тут откапываем. В какой-то момент я услышала голос Андрея, мужа. Я говорю, скажи, что меня зовут Аюна. Я не Аня, я Аюна. Я слышу, говорит, ты Андрей? Он говорит, да, здесь какая-то Юнона. Он говорит, моя. Андрюха расплакался. Дали руку, меня подняли, и я не поняла, что, была дезориентация, что я идти должна наверх. Звук остановился. Вот такая тишина глухая, невероятная. И вот кажется, что воздух серый полностью. И они мне, спасатели, говорят, что у тебя сегодня день рождения, ты родилась в рубашке. Говорит, ты вышла одна. К сожалению, да, они все погибли. И самое страшное, что вот почему про подвал все говорят, мы их завалили. И девчонки, которые повара, они тоже погибли там. Вот я пока лежала, я очень четко, знаете, как ассоциативно запомнила запах печенья, я терпеть не могу, и вот этого мокрого бетона. Вот эта какая-то смесь, она отвратительная. Я не могла спать, я же очень долго, правда, не спала. То есть, это такой вот от бессилия час-два. Я вам скажу, что приходилось обращаться к психологу, и я пила вот такое, мелатонин, чтобы спать.
потому что паника была. Стало проблемно ходить по этой площади. Наверное, не пришло мое время, есть какая-то, я не знаю, может, пафосно звучит, миссия. Я же 2 марта уже поперлась обратно. Я отлежалась ровно сутки, поняла, что я не могу находиться. Я реально не могу находиться в спокойном состоянии. Мне нужно что-то делать. Мы так стали добровольцами. Мы перешли в другое подразделение, более маленькое и более спокойное. Мы до сих пор в нем. И мы начали заниматься реальной гуманитаркой, и мне легче было переживать стресс в действии. Я через неделю или дней 10 поняла, что здесь в брови что-то торчит. Приехали в скорую, вы чтобы понимали, все забито. Они говорят, да, у вас тут стекло, оно закапсулировалось, подождите в очереди. И мы поехали к нашему врачу домой. Оказалось за год, что нет предела совершаемого человеку ужаса. Ну, если там администрация, в которой я была, то есть это как бы там, это штаб территориальной обороны, объяснить жилые дома ты не можешь никак. Это какой-то ужас. Каждый удар по жилому дому, к сожалению, большому, я переживаю сама. Я понимаю, как это быть под завалом. Я бы не хотела никому такой год в жизни. Вот даже врагам. Нету в Харькове 30% больниц, школ, детских поликлиник и жилого массива. Ради чего? Чтобы мы перешли на русский язык? Если не участвовать в войне, войны не будет. Просто не участвовать. Ну и самое финальное. Но если мы 45 миллионами смогли 2 раза провести Майдан, то, наверное, 140 миллионами людей его тоже можно провести. Но если вам, наверное же, вам тоже не нравится там, уголовная ответственность за все, что можно, по-моему, ходить, стоять, говорить, писать, соберитесь. Но нету еще 140 миллионов полицейских. 20 миллионов выйдет, это уже будет прецедент. Просто наберитесь смелости. А также я взываю, мы все люди. Нельзя радоваться чужому горю. Никому. Я вас очень прошу, будьте людьми. И мы вместе, мне кажется, остановим эту войну.